Як сказала Елена Зеленська, якщо ми хочемо бути членами європейської сім'ї, ми повинні воювати. І 90% опитуваних готові сидіти без світла і тепла і 2 і 3 роки. А у кого ви у людей спросили, якщо ми нахуй нам та член члени європейської сім'ї? Нахуй там Європа на та СНД? І у кого ти спросила? 90% опитуваних, що готові без світла і тепла сидіти. У нас тут люди, блять, на 3 години відключали, вже паніка, блядь. А як Зеленський сказав, якщо ми не будемо воювати, ми можемо з певненістю сказати, якщо ми не будемо йти до кінця, ми можемо з певненістю сказати, що наші діти будуть воювати. А які наші діти, які ваші діти воюють? З Верховної Ради, твої діти, які воюють. Всі поза заграниці на ландкрузерах ганяють, по ресторанам. Бля. А людей раком ракам ставите. Що ви приймаєте закони, які ви приймаєте для людей? Конституцию на паузу поставил? Законы все против военных. Людей раком ставите, что две машины у кого вы себе виллы покупаете, а людей вторую машину будете забирать, сельхозтехнику и у кого много паёк. А какие законы? Я сейчас скажу. Один из которых был не принят, у меня вообще глаза на лоб повылазили, то есть закон 92-23, который был не принят. За критику власти даже в соцсетях Блять, за критику власти даже в соцсетях на зону, блядь, от 5 до 7 с конфискацией имущества. Это такая свобода слова, блядь. Или как за коррупцию будем оказать после вины, когда вы все награбитесь и какие ценюху нюху блядь, или как резников. Какие законы были, были, я сейчас скажу, какие законы были приняты для людей, которые на лагерях, или, может, наручники те, что ты боишься за свой стул, за, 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 что бронь выдал всем мусорам для того, чтобы этот... Для того, потому что почему ты им выдал? Потому что боишься за свою очку. 10 тысяч на 15 миллионов, на, на, 15 миллионов закупить 10 тысяч наручников до мая месяца. Или, может быть, те законы вы для людей приняли, что э, сейчас э, больше, наверное, около 40 тысяч пацанов на зоне сидит. Потому что не офицерам, а шакалам руки развязать. А из-за чего они сидят на зоне? За отказ идти в бой на мясо? Отказники просто сидят отказники. Когда тот залупный знал, что герой Украины, блядь, непридатный сейчас к службе, посол, блядь. Знал, что отправляют пустыми, сука, пацанов на убой. Что у меня пацаны даже турникеты за свой счет покупали. Ни от ты нихуя, говорят, нету. И отправляют, раз сходили, два сходили, а потом то вы что, ебанутые, блядь. И все, и сука, отказник на лагерь, блядь. Какие-то 40 тысяч по позакрывали, блядь. Принимают они законы. Ничего, люди, я же говорю, подождите, это еще не жопа. А женщины спрашивают за мобилизацию. И до вас дойдет, я это говорил год назад. Но в первую очередь дойдет до медиков. Вот сейчас придумают второе контрнаступление и посмотрите. И очка еще не было, очко еще нас ждет. Слава Украине, героям слава, бля. Мы в Европу, блин. Пацанов жаль, а вас кастрюли, вот вас надо было туда, как евреев под расстрел. Блин. Но не ребят.